Ребята, началось полоскание. 37 минут до конца. Мне уже страшно. Оно делает не так, как мой Samsung. То есть мой Samsung, он для начала крутит 2 раза, потом разгоняется. А это потом 1 раз и начала разгоняться. Кричит. Начала сильно стучать. Сейчас продолжу видео. Я не собираюсь стирку заканчивать. Ребята, эту нештатную ситуацию надо будет исправлять. Я, конечно, извиняюсь за принесенные неудобства. Это получились коротким видео. В следующем ролике мы увидим полноценный отжим. Наверное.